Низкопрофильная механическая клавиатура. Подключение по проводу и Bluetooth. Таинственная кнопка под пробелом и смазанные низкопрофильные переключатели. Все это клавиатура Keychron K1 Pro. Приезжает клавиатура в типичной клавиатурной коробке, дизайн вполне типичен тоже для Keychron. На обороте перечислены разного рода фишки, это и низкий профиль, TKL режим, двойная раскладка MAC и WIN и так далее. Кабель длиной примерно 1,5 метра можно заменить на любой другой, если вдруг у вас есть свой любимый, например, какой-нибудь авиатор. Инструменты для колпачков переключателей пропускаем сразу, они типичные, такие же, как и у всех. У Keychron часто идет в наборе дополнительные колпачки, и в основном они либо меняют цвет, так как на клавиатуре, например, какой-нибудь другой, и для раскладки WIN-MAC. Чаще всего у Keychron установлены клавиши, колпачки для MAC раскладки. Толщина примерно 1,4 мм. Бумажная составляющая комплектации у Keychron тоже очень часто одинаковая. Это вот такой вкладыш о том, как нужно размещать переключатель. Вкладыш о том, как работать с клавиатурой, как сброс делать и так далее. Это такой быстрый старт. Ну и полноценное руководство пользователя, которое в принципе при предыдущем вкладыше вовсе и не обязательно в принципе открывать. Так что сразу переходим к клавиатуре. У данного бренда клавиатуры очень часто лаконичного дизайна, спокойного, строгого, но стильного. Данная клавиатура не исключение. Это строгий стильный внешний вид. Клавиши Escape и Enter красного цвета можно заменить на черные. Они, естественно, как видели ранее, в пакете с колпачками. Качество изготовления данной клавиатуры на очень высоком уровне, в принципе, как это часто бывает у Keychron. Очень часто клавиатуры данного бренда рекомендуют как стильные и рабочие инструменты. В данном случае, как выше было уже сказано, у нас низкопрофильная механическая клавиатура, что в принципе уже не так часто встречается на рынке. Она умеет подключаться двумя способами, это по проводу стандартный USB, а также Bluetooth. Радиоканала здесь нет. Дизайн у клавиатуры скелетон, кому-то он нравится, кому-то нет, но однозначно можно сказать, что чистить данные клавиатуры проще, чем классические, так как даже какая-нибудь воздуходувка их берет лучше. В остальном клавиатуры Keychron часто выглядят как строгий деловой костюм. Данная клавиатура TKL формат, без цифрового блока, с широкими шифтами и одноэтажным Enter. Профиль колпачков LCA. Однако у данной фирмы есть множество вариантов одной и той же клавиатуры. В том числе можно найти одну клавиатуру и в том числе с ISO раскладкой. И в том числе и полноформатную с цифроблоком. На дне ничего необычного. Силиконовые накладки, выдвижные ножки, наклейка в центре. Накладок всего 5, есть одна небольшая в центре возле запястий. А выдвижные ножки, несмотря на тонкий профиль, имеют две степени регулировки. То есть, несмотря на то, что у нас клавиатура и так невысокая, ее можно подстраивать под свое удобство, что в принципе актуально с любыми механическими клавиатурами, так как они высокие. Но в данном случае ножки задают еще небольшие регулировки этого угла, и в принципе каждый может найти для себя удобный угол наклона. В любом случае с ним лучше, чем без него, так как сейчас любят делать алюминиевые корпуса, у которых нет никаких ножек. Вот какой есть корпус, такой и есть угол. Все. Колпачки на самой клавиатуре, которые уже установлены с завода, и те, что в пакете, одинаковые. Это ПБТ с двойным литьем. Все заусенцы и места литья обработаны, ничего не цепляется, в том числе и за перчатки. Толщина стенки примерно 1,4 мм, что очень даже неплохо. Выбранный материал и метод изготовления делает эти колпачки вечными, но, к сожалению, как всегда, иллюминация проходит рядом и легенда не подсвечивается. То же самое относится и к каким-то остальным большим или широким клавишам. Например, в данном случае Enter, он выполнен просто в красном цвете и легенда такая же белая. Уже отсюда видно, что стабилизаторы очень хорошо смазаны, они буквально залиты смазкой. Но такое количество смазки не дает гарантии, что стабилизатор будет работать идеально. Но дальше послушаем.
Кроме того, под пробелом видна кнопка, которая нужна при перепрошивке данной клавиатуры. В остальном она не нужна и лучше ее в принципе не трогать. Переключатели в моем варианте клавиатуры это Giteron 2.0, низкопрофильные механические переключатели. Очень слегка смазаны. То есть смазка на них есть, но буквально минимальное количество, чисто чтобы убрать звон пружин. В остальном их можно перемазать, и в принципе для этого есть горячая замена. Спокойно можно все вскрыть переключатель, смазать его, чтобы убрать тот самый небольшой песочек или трение при ходе штока, и все будет хорошо. Но даже из коробки данная клавиатура звучит вполне неплохо, и предлагаю просто послушать далее, как и что происходит. Как всегда, под клавиатурой есть подложка, чтобы убрать лишние звуки. Подсветка в клавиатуре Keychron K1 Pro есть, но она больше декоративная, так как PBT материал непрозрачный, и в данном случае просто у нас красивая подсветка, не более того. Что очень хорошо, подсветка не мерцает на разных уровнях яркости. Настраивать ее можно как при помощи комбинаций клавиш, так и, например, в программе VIA, функциональности которой, скорее всего, хватит на 95% требований пользователей. Все легко скачивается на сайте производителя и спокойно настраивается буквально в браузере. В сухом остатке передо мной в принципе неплохая клавиатура сама по себе, то есть нет каких-то явных огрехов. Да, можно перемазать, где-то подложить шумки, но в принципе она даже звучит из коробки нормально, только немножко пытается цикать где-то пробел. То есть это стабилизатор. Можно попробовать подложить под шток-скобу что-то мягкое, типа пластыря обычно лепят. В остальном это полностью нормальная клавиатура, и она может стать просто спасением, так как для многих обычная механика слишком высокая. Очень много людей хотят низкий профиль. И выбор у Keychron обычно очень большой, и по формату клавиатур, и по раскладкам и так далее. Так что найти можно по душе что угодно. На канале у меня есть еще один обзор другой клавиатуры от Keychron, что также показало, что они вполне рабочий инструмент, поэтому кто хочет, можете посмотреть. На этом я завершаю свой обзор. Всем спасибо, всем пока.